Год действительно был интересный, и, наверное, как раз для рынка ассистентов, о котором сегодня я хочу поговорить особенно подробно, на этом рынке было очень много событий в этом году. Наверное, даже его можно назвать годом ассистентов. В целом разговорный AI продолжает развиваться достаточно быстро, и становится очевидно, все более и более очевидно, что сегодня практически большинство устройств, которые нас окружают, так или иначе в них начинают появляться разные разговорные интерфейсы, и важным, безусловно, для этого рынка важным являются умные колонки, умные экраны. Началось все, наверное, с ассистентов в смартфонах, но сегодня уже автомобили, телевизоры, роботы – это устройства, в которых все больше и больше появляются разговорные интерфейсы. Мы считаем, что в целом разговорный интерфейс – это совершенно нормальный, естественный, понятный интерфейс, который становится неотъемлемой частью всего, что касается коммуникации человека с компьютером, человека с машиной, и в дальнейшем будет проникать все активнее в разные устройства. Но в этом году, как, собственно говоря, свидетельство этого, произошло достаточно много интересных событий. И вот несколько из главных событий, которые произошли в России, хочется отметить. Наверное, одно из первых важных и значимых интересных событий этого года – это запуск капсулы Mail.ru. Mail.ru в прошлом году запустил свой ассистент Марусю. И в конце декабря, в декабре прошлого года анонсировал умную колонку, капсулу. И в конце апреля, в начале мая начал продажи этого устройства. Устройство получилось очень хорошим. Оно в ценовом диапазоне более дешевым, чем Яндекс.Станция. Нет подключения к ТВ, но при этом есть очень хороший сам по себе ассистент Маруся, очень цельный, который мне лично очень нравится. Хороший форм-фактор, качественный нормальный звук. В общем, получилось очень хорошее и качественное устройство. Но немножко не повезло в данной ситуации, конечно, со всем, что касалось эпидемии коронавируса, потому что вначале мы предполагаем, что немного отложился запуск из-за того, что часть фабрик в Китае, все фабрики в Китае были на какой-то период остановлены. А потом, когда, собственно, запуск произошел, сдвинулся, опять же, начался период самоизоляции, и практически никто не ходил в магазины. Тем не менее, результаты продаж достаточно хорошие. Мы оцениваем, что в этом году капсулы будут проданы более 100 тысяч штук. И это на самом деле, напомню, что Яндекс.Станция, когда она вышла за первый год, она вышла чуть позже. Анонсирована была в июне. Первые отгрузки начались, если не ошибаюсь, в середине и в конце лета. Порядка 40 тысяч, по нашим оценкам, было продано за первый год. Таким образом, старт получился неплохой, но конкурентная среда оказалась достаточно высокой уже к тому моменту, потому что за несколько месяцев до этого Яндекс анонсировал и потом запустил в декабре свою станцию мини, которая сразу стала хитом, и получилось, что капсула оказалась в ценовом диапазоне между более дешевой Яндекс-станцией мини и более дорогой Яндекс-станцией, в которой есть в том числе возможность использовать ее при подключении к телевизору как сет-топ-бокс. Недавно, в ноябре, в СМИ стало известно, появилась информация о том, что Mail.ru планирует запуск весной капсулы мини, и это вполне логичный шаг, по этому пути практически все создатели умных колонок крупные шли. То есть и Amazon запускал такое устройство в том числе. Еще что в этом году произошло, Mail.ru открыл возможность создания навыков разработчиками, и теперь сторонние компании могут создавать навыки для Маруси. Кроме того, недавно был анонс цифрового ассистента для бизнеса. Подробностей здесь достаточно мало, но очевидно, что Mail смотрит в эту сторону тоже достаточно активно, в сторону бизнеса. Итак, про конкуренцию, с которой сталкиваются Mail.ru и Капсула. Следующее важное событие – это Яндекс. Что происходит у лидера на сегодняшний день рынка, потому что именно Алиса занимает основную долю на рынке ассистентов. Во-первых, Яндекс недавно на Яндекс-конференции, которая прошла, анонсировал станцию Max с 4К разрешением, улучшенным звуком, LCD-экраном и пультом. Но на самом деле, на мой взгляд,
гораздо более важным, интересным событием, которое многие не заметили и не отметили. Некоторые журналисты пишут исключительно про станцию МАКС как основное устройство события. Так, вот наиболее, наверное, важным анонсом было, на мой взгляд, интеграция с телевизорами. Smart TV, целого ряда компаний, некоторых из них никто никогда не слышал, но при этом надо понимать, что сейчас ситуация на рынке телевизоров, она очень меняется. Во-первых, рост спроса за вот эти моменты самоизоляции он стал очень, очень высоким и превысил все ожидания прогнозов. Вот, прогнозы аналитиков изначальных прошлого года. По оценкам NVIDIA, за первые 9 месяцев этого года было продано больше 5 миллионов телевизоров, 60% из них Smart TV. При этом надо понимать, что сейчас очень быстро растет рынок китайских и бюджетных моделей, и Samsung и LG пока, конечно, лидер этого рынка, приходится около менее половины уже, но тем не менее все мы помним, что происходило с рынком смартфонов, как быстро китайские производители его захватывали. Поэтому с точки зрения стратегии кажется, что для Яндекса, для Алисы ставка на Smart TV, в котором действительно будет работать эффективный ассистент, не так, как во многих Smart TV сейчас, где он, в принципе, ничего практически не дает. Это было бы действительно очень хорошим шагом, но пока, к сожалению, у Алисы не хватает функциональности для экранов, там нет особых игр, сторонние разработчики не имеют доступа и не могут создать там навыки, поэтому вот это то, что, конечно, мне кажется, было бы крайне важным. Ну и еще Алиса научилась говорить и различать детей и взрослых, говорить с ними по-разному. И, наверное, такое наиболее яркое событие, и наиболее, о котором хочется остановиться, может, чуть подробнее, это запуск Сбером своих устройств. Собственно говоря, все мы знаем про эту большую трансформацию Сбербанка в IT-компанию, в компанию Сбер, в экосистему. На самом деле таких прецедентов в мире, когда банк превращается в IT-компанию, мне неизвестны. И очень много всего было сделано за последнее время, было очень много разных крупных приобретений, медийных компаний. И теперь Сбер занимается и доставкой еды, и такси, и много всего другого. Но, наверное, одним из ключевых вот таких вот моментов, которые, наверное, мало кто ожидал от Сбера, это запуск своих устройств, создание своих ассистентов, которые объединяют всю экосистему тех сервисов, которыми Сбер окружает людей. И надо сказать, что получились у Сбера очень крутые устройства, и вот мы анализируем рынок умных экранов и смотрим, изучаем, какие появляются новинки в мире и что делают ключевые компании в мире в этой области. Можно сказать, что Сберпортал, который был представлен Сбером, на сегодняшний день является, наверное, одним из самых лучших устройств в мире подобного плана, давая очень большую возможность для разработчиков. И имеет качественную камеру, классный экран, очень крутой звук, красивый дизайн. И что еще немаловажно, доступ для разработчиков к созданию разных навыков или смартапов, как называется Сбер. То есть, наверное, первый раз компания представила и ассистентов, и экосистему для разработки, причем с монетизацией и моделями работы и сотрудничества разработчиков и поддержкой разработчиков, инфраструктуру для их создания, и смарт-маркет, то есть систему стор, в которой можно продавать их, и даже сам подход к ассистентам тоже достаточно интересный, потому что вот именно среди экспертов в области разговорного AI-ассистентов часто были споры насчет характеров голоса, должен быть ассистент мужчины или женщины, должен он болтать много, какой у него должен быть характер. Не всем разные характеры, один и тот же характер нравится. Кто-то любит короткие, очень емкие ответы, кому-то хочется поболтать. Ну и вот изящный выход из этого как раз был найден командой Сбера создать несколько ассистентов, которые по-разному общаются, имеют разный характер. На мой взгляд, это очень классная идея. Таким образом, на сегодня это действительно такое классное, интересное устройство и хорошая перспективная экосистема, но при этом есть свои, конечно же, и челленджи, с которыми придется справляться, потому что явно Сберпортал, его цена неизвестна пока, но это явно премиальное устройство, которое не может быть дешевым, поэтому этим, наверное, будет ограничен его спрос. Умная ТВ-приставка, которая сейчас активно продается, как чуть ранее я говорил, в том числе будет сталкиваться с конкуренцией и с другими ТВ-приставками, и, конечно же, собственно, Smart TV.
Направление у Сбера очень большое и сильное. Насколько вот известно, СМИ в нем работает сегодня уже почти 700 человек. Ну и уверен, что будет очень много интересного еще. Поэтому сейчас вот появляется достаточно интересный момент, когда на рынке возникает сильная, достойная конкуренция между сильными игроками. И хочу также рассказать с некой гордостью, что, насколько мне известно, у нас у первых в нашем конструкторе навыков AMI-Logic, на котором зарегистрировано уже больше 40 тысяч человек, на котором сделано очень много навыков для разных ассистентов, для Алисы, и не знаю, сколько десятков призов Алисы заработаны разработчиками, создающими навыками на AMI-Logic. Так вот, сегодня мы открываем в нем канал «Салют», и все, кто работает на этом нашем инструменте, в этом продукте могут открывать свои навыки для экосистемы Сбера. Пока это бета-версия, там пока еще поддерживаются не все функциональные возможности, но мы работаем над этим и думаем, что в ближайшее время их будет появляться больше и больше. Это, естественно, не все новости. Значит, вот, во-первых, что касается некой стратегической ставки на умные экраны, которую сделал Сбер, он первым запустил такое устройство на российском рынке в отдельном форм-факторе, она подтверждается, верность ее подтверждается некоторой аналитикой. Буквально неделю назад вышла аналитика Strategy Analytics, которая показала, раскрыла там объемы продаж сейчас умных экранов в этом году, вот в третьем квартале, и видно, что сегодня уже это 26% от общего объема продаж умных колонок в мире и на 21% больше, чем в прошлом году. Больше 60 миллионов таких устройств будет к концу года у населения в мире. Всего, по сути, значимые продажи начались всего 2 года назад, в 2018 году. Поэтому сегмент растет очень быстро. Всего же умные колонки и экраны в мире на концу этого года достигнут объема, которые будут у населения, в более чем 400 миллионов устройств. Другие новости, которые есть вот за это время произошли у нас. Во-первых, у ассистента Олега у Тинькова появилось, он продолжает развитие, развивается, в нем появляются все новые навыки, контроль за расходами, регулярные платежи, можно подавать заявления о страховых событиях. Летом Альфа-банк анонсировал своего помощника. Сегодня на дискуссии будет участвовать Владимир Китляр, с которым можно будет, наверное, об этом поговорить. К сожалению, на сегодняшней дискуссии я ее должен был вести ее будет наш директор по продуктам Глеб Облонский. Уверен, что это будет еще интереснее, потому что он сегодня в студии со спикерами, а я, к сожалению, дома остался. Вот помощник Альфа финансовый получается очень интересным, судя по тому, как он был анонсирован и представлен. Акцент в видео от Альфа-банка был сделан именно на скорости и удобства голосового UX-приложениях. Это тоже сегодня такой достаточно заметный тренд. Пока, значит, что касается МТС и Марвина. В конце года прошлого МТС анонсировала свою умную колонку Марвин и даже распространила ее среди своих сотрудников. Летом появилось ее приложение от МТС с Марвином. Несколько тысяч попали уже клиентам умных колонок, но до сих пор пока розничные продажи, насколько нам известно, этой колонки еще не начались, поэтому мы надеемся, что это произойдет в ближайшее время, и на рынке появится еще один игрок вот именно в сегменте, мы их называем мета-ассистентов, которые претендуют на центральную роль в экосистеме и имеют в том числе свои устройства. И это, наверное, будет на руку всем участникам рынка, потому что чем больше конкуренция, тем динамичнее развивается рынок, тем больше всего интересного на нем происходит. Опять же, достаточно активно другие компании запускают своих ассистентов. Очень активно в России банки. Вот Райффайзенбанк запустил голосового помощника в телефонном канале в том числе. Ну и в целом видно, что этот год, несмотря на то, что активность во время самоизоляции выросла, активность общения, люди стали больше общаться с умными колонками, тем не менее, все-таки на некий общий спрос пандемия в России ударила, и в том числе из-за закрытия китайских фабрик, откладывания ряда запусков других устройств, поэтому там прогнозы мы делали более оптимистичные изначально, хотя рынок все равно, и чуть дальше я об этом буду говорить, вырос очень сильно.
А мы для того, чтобы оценить текущую ситуацию на рынке, как и в прошлом году, провели телефонный опрос. Оценить именно, чем пользуются люди, насколько популярны ассистенты, умные колонки в первую очередь. Мы провели опрос буквально недавно, вот в ноябре, в конце ноября. Как и в прошлом году, пользователи, те, кому мы звонили, это были пользователи популярных Android и iOS приложений. 42 тысячи звонков было нами сделано. Естественно, мы и 1600 заполненных анкет получили в итоге. Невозможно было бы, наверное, можно было бы, но было бы дольше и сложнее, если бы мы делали это как-то вручную. Мы для этих опросов используем наш собственный движок NLU от Just AI, движок опросов. То есть полностью искусственным интеллектом опрашивает людей, двигается по разным веткам. В прошлый раз даже показывал пример, как это звучит, и дает хорошие достаточно результаты. Распознавание речи от Яндекс.Клауд и от Тинькофф, и то, и другое мы использовали внутри нашего обзвона. Получилось, что 24% респондентов находились в Москве, 14% в Петербурге, и по городам России, по всем фактически этот опрос мы опрашивали людей. Что мы узнали? Какие изменения с прошлым годом? По общей аудитории голосовых ассистентов, это в целом наша оценка, конечно, не только из опроса, из цифр, которые есть открытые на рынке, и неких наших ожиданий оценок. Нам кажется, что сегодня на рынке в России есть 52 миллиона пользователей ассистентов. Абсолютным лидером сейчас по количеству по пользователям является Алиса от Яндекса. Мы здесь включили только 3 основных ассистента, но по сути пока в основном практически все люди называют именно вот эти ассистенты. Это Алиса, Google Ассистент и Siri. При этом мы немножко переоценили наш прогноз по сравнению с прошлым годом в пользу Google, при том, что активность и проникновение в аудиторию у Siri к пользователям Apple айфонов, он сильно выше, в несколько раз, в 3 или 4 раза. Но, тем не менее, в абсолютных объемах именно Google Ассистент все-таки пока лидирует между Siri и между Apple и Google. При этом, если посмотреть, которыми пользуются люди, из тех, кто пользуется ассистентами, кого мы опросили, 80% пользуются Алисой, 11% Siri и 20% Google Ассистентом. При этом интересно, что аудитории пересекаются, мы впервые сделали такую оценку. У нас получилось, что 80% из тех людей, которые пользуются Google Ассистентом, пользуются еще каким-то ассистентом. При этом для Яндекса, для Алисы такая аудитория составила 34%, которые, пользуясь Алисой, пользуются чем-то еще, и для Siri, для Apple 35%. И интересно, что вырос сегмент количества людей, которые ответили на вопрос, что они пользовались когда-либо голосовыми ассистентами. Если в прошлом году это было 71%, сейчас это 77% аудитории. Это достаточно продвинутая аудитория, но это пользователи смартфонов, в общем, самые разные. То есть я имею в виду продвинутые, это как минимум те, у кого есть смартфоны. Мы еще задали такой интересный вопрос, осведомленность о новых голосовых ассистентах, и узнали следующее, что больше всего аудитория знает и слышала про Марусю. 36% опрошенных сказали, что про нее слышали. На втором месте, несмотря на то, что совсем недавно стартовал, находится у нас здесь Сбер и Салют. Эти названия знакомы именно как ассистентов 27% опрошенных. Про Олега. Олег здесь идет значительным отрывом. 5% знают про Олега. Про Марвина, здесь ничего удивительного, он был только анонсирован, знает всего 1%. Ни об одном ассистенте не слышали 28%. Всего 3% людей ответило нам, что они не знают, что такое голосовые ассистенты. Но такие тоже есть. Что касается типа устройств, на котором чаще используют ассистенты, здесь тоже произошли изменения по сравнению с прошлым годом. Здесь, как вы видите, в прошлом году менее 2% аудитории использовала ассистента на умных колонках, в этом уже больше 6%. И это, закономерно эта пропорция растет вместе с ростом проникновения умных колонок. И вообще места, в которых люди пользуются ассистентами, становятся более разнообразными. Здесь сейчас уже не только смартфоны, которые доминировали год назад, сейчас больше навигаторов, смартфонов в автомобиле, скажем так, планшетов, компьютеров, умных колонок. Исчезли часы из этого списка.
При этом частота использования ассистентами пользования тоже стала более частой. Мы видим, что вот в прошлом году у нас 29% ответило на вопрос, что они ежедневно пользуются помощником голосовым. В этом году 32%. Несколько раз в неделю вот эта пропорция, это количество людей тоже увеличилось до 38%. Основные кейсы использования тоже стали разнообразнее. В прошлом году гораздо больше людей отвечало, в первую очередь, про поиск, для чего они используют своего ассистента. В этом году мы видим, что музыка на самом деле достаточно заметно выросла с 4 до 7%. И это тоже связано в том числе и с проникновением умных колонок, ростом. Игры, развлечения, учеба тоже стали расти. Хотя по-прежнему такие основные кейсы, которые люди вспоминают, это будильник, таймер, погода, навигация. Это пока по-прежнему такие самые мейнстримные, основные направления, которые людей занимают, которыми они пользуются. Если говорить про то, что происходит в мире, то в мире продажи умных колонок продолжают расти. Вот опять же, тоже недавно вышла новая аналитика Canalys, в которой показала, что в этом году, в общем, никаких особых изменений в спросе, в объеме продаж не произошло. То есть прогнозы, по-моему, оказались в итоге даже оптимистичнее, чем реальность оптимистичнее ожиданий. Порядка 160 миллионов умных колонок вместе с умными экранами, это все внутри этого сегмента выйдет на рынок в этом году. Ну и дальше Canalys также, мы здесь с ними согласны, прогнозирует продолжение роста, но некоторое замедление его в дальнейшем. Сейчас рост во многом обусловлен ростом Китая и других стран, где умные колонки только сейчас находятся в фазе очень быстрого роста. Тем не менее, в некоторых странах, например, в Америке, этот рост уже совершенно явно замедлился. И в том числе сейчас там, как, возможно, вы знаете, появляются инициативы, такие как, например, предложил Amazon по интероперабильности между разных умных колонок. Идея заключается в том, что в одной умной колонке, например, в колонке Amazon, могут быть доступны разные ассистенты от других производителей. Сегодня порядка 70 компаний, больше 70 компаний сказали, что поддержали эту инициативу Amazon, но Google пока не поддержал. И понятно, что, возможно, это некий маркетинговый ход, чтобы собрать к себе игроков чуть поменьше. Тем не менее, вот такие инициативы сейчас есть. Но к концу 2020 года в мире будет насчитываться 400 миллионов умных колонок, к концу 2023 Canalys ожидает более 640 миллионов устройств в мире. При этом умные экраны в этом сегменте занимают очень значимую долю. Сегодня, как вы знаете, это 26%, я уже говорил, и эта доля продолжает расти. Это внутри сегмента умных колонок сегодня один из самый быстрорастущий подсегмент. Что касается продаж умных колонок в России, здесь мы ожидали чуть более высокие цифры, потому что ожидали, что новые игроки выйдут немного раньше на рынок. Но, опять же, это произошло немножко позже, в том числе из-за влияния пандемии. И в этом году, по нашим оценкам, 800 тысяч устройств на рынке до конца года России будет продано. Более 85% на текущий момент, по нашим оценкам, это устройства с Алисой на борту. При этом конкретно Smart TV сюда мы не включаем, пока непонятно в дальнейшем, в какой момент их нужно будет включать в этот рынок, наверное, вероятно, выделять отдельно. И таким образом, к концу этого года на руках у населения в России, по нашим оценкам, будет более 1 миллиона умных устройств, что уже весьма заметно. И если смотреть за динамикой мирового рынка, то дальше все будет только продолжаться, и тем более у нас вышли новые игроки на рынок, очень сильные игроки. Поэтому рост проникновения и рост аудитории умных колонок будет кратно расти в следующие годы, по нашим оценкам. Не все тренды связаны только с умными колонками и ассистентами. Буквально кратко, в завершение, наверное, уже я расскажу еще про несколько таких заметных трендов этого года. Во-первых, мы четко видим такой тренд на то, что голосовой UX многие компании пытаются встроить в свои приложения. И первыми, в том числе, такими примерами таких компаний в России, например, становятся банки.
и они делают действительно сложные, комплексные ассистенты, которые очень много всего умеют и делают. В Америке недавно VoiceBot AI проводил опрос, в котором 45% американцев заявили, что хотели бы видеть голосовой UX в своих любимых приложениях. К нам сейчас начинают обращаться тоже некоторые компании, разработчики, даже стартапы, которые используют те или иные решения для того, чтобы встраивать разговорный UX в их, собственно, текущие приложения. В этом году очень большой заметный тренд на рынке conversational AI в России, более связанный с контакт-центрами, маркетингом. Он касается такого быстрого роста исходящих обзвонов и роста умного IVR. Целый ряд решений компаний в этой области и появились, и активизировались. Эти решения, они более простые, чем комплексная замена всего, что касается обслуживания в контакт-центре клиента, некие обзвоны по скриптам или IVR, который переводит на какие-то группы. Вот сейчас это направление очень быстро растет, и там достаточно острая конкуренция. Года 2 назад чуть больше появились первые проекты в области voice cloning, клонирование голосов в мире. Это тоже сегодня такой некий тренд. Кастомизация голосов благодаря появлению новых технологий машинного обучения, ростом мощности ГПУ. По сути, создание голосов стало коммодизироваться, и вот это такой тоже достаточно явный, заметный тренд. Мы видим, про умные экраны, про их рост я уже говорил, это тоже такая явная тенденция. Активно, бурно растут экосистемы для разработчиков, что, опять же, мы видим здесь, в России в том числе. Игры и контент – это тоже очень большой сегмент, который развивается сейчас. И, опять же, вот в экосистеме Сбера сразу несколько разных игр доступны на текущий момент для экранов. И ассистенты проникают в телевизоры и в автомобили. Опять же, сегодня тоже об этом. Это происходит во всем мире, не только в России, но и в России в том числе мы от этих трендов не отстаем. Мы видим еще такой достаточно явный, заметный тренд на то, что средний бизнес, иногда уже и малый, точно так же начинает активно включаться и интересоваться, и пытаться внедрить и запустить проекты в сфере разговорного искусственного интеллекта. Если говорить про неких игроков на российском рынке, то здесь, это тоже такой, не только российский рынок, здесь просто некоторые примеры компаний и сегментов, как мы видим сейчас вот этот рынок разговора. Да, это площадки развития, среди которых как раз партнерство Яндекса и Сбера, который сейчас создал свою партнерскую программу, и вебинары, разные площадки в этом ключе, они значимы. Conversations, безусловно, на котором мы сегодня с вами находимся. Есть CCVF, есть в мире Voice, SpeechTech, Chatbot Summit, Media, VoiceBot AI, такие вот площадки, которые объединяют людей. Исследования – это крупные R&D-центры корпорации МФТИ, Павлов и ЭТМО, много стартапов. Ключевые, одни из важных игроков – это операторы мета-ассистентов в России, Яндекс, Сбер, Mail.ru, МТС в первую очередь. Есть компании, которые находятся в отдельных сегментах. Сейчас бурно растут обзвоны и умный VR. И здесь целый ряд компаний, которые работают в этом сегменте. Синтез распознавания, где лидеры – это Яндекс.Клауд, Тинькофф, ЦРТ и еще одна из компаний – это 3iTech в России, если говорить. Целый ряд компаний занимаются исключительно внедрениями или внедрениями и разработкой продуктов. Есть так называемые операторы, мы их называем специализированных, но комплексных ассистентов, в ключе которых здесь можно привести Тинькофф, Альфа-банк, например, в мире это, например, Mercedes, который тоже управляет своим ассистентом для автомобилей. И компании, которые занимаются, собственно, созданием продуктов разного плана для этого рынка. Just.ai – одна из таких компаний, которые создают инструменты, платформы, продукты, помогающие работать с разговорным AI. Собственно, Just.ai уже в завершении на сегодняшний день имеет больше 100 клиентов крупных в области enterprise клиентов, в первую очередь в области клиентской поддержки, но не только, по сути, и компании, которые создают ассистентов в России в той или иной степени, мы с ними сотрудничаем, мы работаем практически со всеми. Больше 40 тысяч зарегистрировано и несколько тысяч активных пользователей наших платформ для разработки, для среднего и малого бизнеса разработчиков, которые пользуются нашими продуктами для разработки Conversational UX.
Ну и сегодня с нами уже больше 160 человек. В первую очередь в Санкт-Петербурге наша команда находится. Сегодня большая часть в Москве как раз на площадке. И сейчас достаточно активно растет наша китайская команда в Шанхае. Собственно, вот это наши продукты. Все они разные, с ними можно познакомиться, и о них сегодня тоже будет говориться еще много и на технических презентациях. JCF фреймворк для создания комплексных диалоговых систем, JCP платформа, которая сегодня уже не только для enterprise рынка доступна для создания комплексных проектов, в том числе требующих программирования и системной аналитики, каналов, и Logic для более простых, но достаточно сложных, но все-таки не требующих глубоких знаний программирования решений, очень удобные для маркетинга в том числе. Кайла – это наш агрегатор ML-моделей, система дата-лейблинга, NLU-провайдер, который, собственно, работает с машинным обучением в целом спектре решения conversational AI. Ну, собственно, это все. Последнее уже в постскриптум. Мы еще делаем при этом как-то, еще я вышивать умею, мы делаем игры, у нас есть небольшая игровая студия, и вот рады показать маленький трейлер нашей игры, которая сейчас доступна, во-первых, в Америке на Google Home Hub, на умных экранах от Google, недавно реализованный год назад созданный Interactive Canvas среде для разработки умных игр, умных продуктов для экранов. И вот буквально недавно она запустилась и в экосистеме Сбера, на Сбербоксах. Вот, примерно такой ролик. Rose. Excellent. Rose. Unfortunately, you lost, but you still have 4 lives. Try again. Yes, let's try. Use hint rune. Your word is 4. На этом хочу вас поблагодарить за то, что вы слушали мое выступление. Пожелать вам хорошего дня, интересного общения, встреч, пусть в онлайне. И очень надеюсь, что нам всем удастся увидеться через полгода очно на следующем Conversations, который пройдет в июне в Санкт-Петербурге. Надеюсь, уже все к этому моменту с пандемией будет позади. Спасибо.